Вот здесь я лежу. Ну, так сидел. Я вон там услышал. Типа по окну стучали. Возможно, это не по окну. Или здесь стучали. Нет, вроде. Никого вроде нет. Ой, у меня телефон лагает. Там кто-то. Никого. Нет, там не надо. Пойдем на кухню смотреть. Матвей! Пойдем. Типа вот так было. Причем мама-то ушла из дома в магазин. Ну все, может быть. Нет, это тот не может быть. Там он другие. Другие звуки. Может, по дивану стучит?